Как выглядит сантехника при ремонте ванной комнаты? Здесь потолка еще нету, потолок будет попозже. Сделал здесь сантехнику и водоснабжение. Давайте покажу, расскажу. Главный ввод с канализации там. Здесь туалет находится, короче. Оттуда труба пошла. Естественно, сюда дошла. Здесь первое отверстие под раковину. Второе отверстие под ванну. Третье отверстие, отвод вот так вот с 45-м уголком ушел на кухню. И, естественно, вот здесь вот еще второй вытащил для стиральной машинки. Также водоснабжение. Основная вода в стояк пришел. Здесь подключаемся стиралочку. Дальше основная вода пошла. И давайте, смотри, здесь какой красивый паук. Ну, здесь сразу видно, будет стоять раковина, тумбочка. Под нее сделано два крана, которые закрывают полностью эту сторону холодной воды и горячей. Ну и смеситель. Как-то так. Как, друзья, здесь клеил плиточку. Как делал наливной пол. Как вообще происходил ремонт в этой ванной комнате, друзья, смотрите, есть у меня на канале Айдарик Рулет. Кстати, поставил сегодня чистовые две розеточки, тоже прикольно. Здесь под стиралочку, здесь под зеркало, под фен, под бритву и так далее и тому подобное. Плиточку соединил с дверным добором при помощи уголка. Уголок подобрал под цвет двери и тоже смотрится довольно неплохо. Как, друзья, делал ремонт, естественно, смотрите, есть видеообзор на канале. Если нравится плиточка, цвет плиточки, естественно, поставим лайкос. Как, друзья, здесь ванну сделаю, и как тумбу, какая тумба будет, и какой потолок будет, сколько светильников будет. Смотрите, последнее видео будет в ближайшее время. Ставим лайкос, приходим на следующий видос. Айдарик, как всегда, рулит. Всем удачи!